Всем привет! Сейчас хочу рассказать про лекарство, которое применяется при заболеваниях верхних дыхательных путей, туберкулеза, бронхита, воспаления легких и многих других. Можете прогуглить. В Казахстане в свое время только этим спасались от туберкулеза, когда был ГУЛАГ и так далее. Короче, принцип такой. Берется внутренний жир, топится, да, и потом уже мы будем дальше это готовить. Но дело в том, что не просто внутренний жир свиной, а вот это тоже он, в принципе, внутренний жир, только называется сетка. И если уже вы сетку не можете найти, тогда вы берете простой внутренний жир. И еще момент, как его надо вытапливать. Его нельзя топить в сковороде, на огне, делать, допустим, смалец, да, для жарки. Лекарство так не делается. Его ставим в водяную баню и уже на воде, вот режем на такие маленькие кусочки. В принципе, чем меньше, тем лучше. Сначала, если оно у вас заморожено, давайте ему полностью разморозиться. Вот она лежит у вас, можете на ночь даже оставить. А потом ставим в водяную баню, и на водяной бане вытапливаем. А потом уже кто с чем. Кто чеснок добавляет, то еще много вариантов. И пить, и растирать. Ну, лекарство вот такое вот. Это вот народная медицина. Очень многих спасла в давние времена от таких болезней, как туберкулез, бронхиты, воспаление легких и много-много других. Короче, все. Вот нарезали мы его. И сейчас будем... Но еще она немножко растает у нас, потому что она у нас только это. Называется сетка. Так и называется сетка. Внутреннее сало сетка. Если вы уже его не найдете, а срочно надо, тогда уже можно брать просто внутренний жир свиной. Но ищите вот именно сетку. Все, и потом уже мы с вами продолжим, когда начнем топить и добавлять сюда все. Сейчас будем вот такое вот лекарство, замечательное лекарство делать. Вроде выглядит не очень. Из такого продукта. Так, ну еще раз приветствую. Короче, топил я очень долго. Уже просто устал. Получилось у меня... Ну вот когда наливал, она была полная. Потом уже замерзла и объем уменьшился. Так было вообще по краям. Запах у нее есть, но он такой... В нос не режет, такой он. Сало и сало, грубо говоря. Теперь что? От чего? Как? Короче, очень много, где можно применять это в лечебных целях. С чем это можно применять? Ну, огромную пользу приносит вот это вот снадобье у тех, кого проблемы с легкими, с бронхами, все, что с дыхательными путями, кого кашель и так далее. Вот это вот основная. Я как делаю? Полезно тем, кто после операции, слабый иммунитет, восстанавливается после болезни, старики. Вот я своим что делаю? Вот сейчас они у меня... Я, конечно, попробовал то, что я развожу. Гадость приличная, но... Мама у меня, допустим, вообще говорит: ой, какая вкусная. Я не знаю, что там вкусного, конечно. Там вообще ужас. Ну, по крайней мере, по моему вкусу. Что делаю? Берем ложку, такую чайную побольше, такая ложка, набираю ее в горячее молоко и добавляю еще такую же чайную ложку меда. Все это перемешиваю. Ну, горячее молоко так, чтобы не жечься, а чтобы мог ты выпить. Все, и принимает человек. Также отцу то же самое даю, у него вот нет с бронхами проблема, он покашливает такой. Вот, и еще беру, допустим, на 50 грамм добавляю водки. Все это тоже, ну, лучше, если все застывшее такое, я в микроволновке чуть или водку теплую делаю, все разбалтываешь. Размешиваешь, и все, и натираю. Вот я его сегодня натер, и
грудь хорошо, и сзади легкие, все вот это натер, укутали. Можно также натирать ноги, укутываешь теплой материей, и можно пленкой сверху, ну и чтобы пропотел человек. Так что, в принципе, делается несложно, а польза от него огромная. Кстати, еще сейчас намного полезнее вот на этом. Только не обязательно сетку брать, а вот даже вы просто перетопите сало, сделаете смалец и готовить на нем пищу, чем на том же подсолнечном масле, которое сейчас подсолнечное масло выпускает. Это просто не тот продукт, который выпускался в Советском Союзе, который был полезен, я так скажу. Так что вот это вот сейчас незаменимая вещь. Так что не болейте, будьте здоровы, подписывайтесь на канал. Еще будем делать такие вот всякие интересные вещи, поднимать наших больных людей, делать их более здоровыми. Всем пока, всем удачи, не болеем.